Всем привет, и мы рады снова видеть вас. И сегодня мы поговорим с вами о психологической безопасности в семье. Приветствую вас. Что такое психологическая безопасность семьи, зачем о ней говорить и что она из себя представляет? Психологическая безопасность семьи– это отсутствие опасности. Это отсутствие каких-либо угроз. Угрозы могут исходить не только извне, угрозы браку могут исходить изнутри брака, из самого брака. Наши отношения, наше поведение в браке, оно может быть опасным друг для друга. Как может выражаться психологическая безопасность семьи? И безопасность в семье – это не значит, что наши отношения должны быть уровень Бог. Мы каждый день работаем над нашими отношениями, но даже при этом безопасность в семье, она может существовать. А может не существовать. И давайте же разберемся, что это значит и как с этим работать. Но есть определенные нормы и границы, нарушая которые мы создаем друг для друга ощущение угрозы и опасности. И тогда наши отношения они не могут развиваться в здоровом русле. В здоровой семье не должно быть наказаний. Мы не наказываем друг друга абсолютно никакими вещами ни за что. Есть закон сеяния и жатвы, есть причина и следствие, но мы в семье не воспитываем друг друга, муж не воспитывает жену, жена мужа, и в нормальных здоровых отношениях мы никого ничем не наказываем. Как, например, существует такая тенденция наказывать друг друга сексом или отсутствием его. Вообще, секс – это не инструмент для манипуляций или для наказания кого-то. Да, он просто должен быть. Больше скажу, секс – это инструмент для сближения и для отношений. Да, это один из инструментов, в котором мы строим свою близость. И он ни в коем случае не должен быть каким-то инструментом, через который мы влияем друг на друга и наказываем, и что-то друг другу доказываем. Также в нормальных, здоровых отношениях есть такое понимание, как уважение личных границ друг друга, к примеру. Мы в безопасных отношениях мы не обесцениваем друг друга, мы относимся с уважением к желаниям, к начинаниям друг друга. Мы не живем с чувством вины, мы не внушаем друг другу вину, мы не обзываем в безопасных отношениях, мы не унижаем, мы не вспоминаем прошлое, мы не говорим негативное в будущее и много-много-много разных таких моментов. Если при работе с отношениями у нас что-то не получилось, это не значит, что все, мы провалили, мы больше не сможем изменить или исправить то, что получилось неправильно. Это говорит о том, что мы просто приобрели какой-то опыт, и мы больше туда не пойдем. Мы забываем то, что произошло негативное, и двигаемся вперед. Мы развиваем свои отношения. Как создать в семье психологическую безопасность? Там, где мы будем чувствовать себя комфортно, где мы не будем бояться, тревожиться и устраивать друг другу эмоциональные качели или еще какие-то вещи, где мы чувствуем себя некомфортно. И первый пункт – это доверие друг другу. Насколько мы можем доверять друг другу, насколько мы можем доверять своему близкому человеку, своему мужу или своей жене, и насколько мы вызываем доверие для своих близких. Я знаю такие семьи, где жена признается в том, что своим детям она доверяет больше, чем своим мужьям. В своих детей она готова больше эмоционально вкладываться, в своих детей она готова больше любить и больше служить, потому что, дети святое, дети никогда не предадут и не обманут, а муж, ты никогда не знаешь, что будет там через 5 или 10 лет. И такие отношения можно определить как нездоровые. Такие отношения никогда не будут близкими до конца, и они никогда не будут развиваться в правильном направлении. И следующий пункт – это устойчивость отношений во времени. Что значит устойчивость отношений во времени? То есть мы должны говорить друг другу, что мы никогда не оставим, что мы будем всегда вместе. Во-первых, Я тебя никогда не брошу, я всегда буду с тобой. Во-первых, если мужчина говорит это своей жене, он дает ей уверенность в будущем, он дает ей уверенность в завтрашнем дне, и что через год они продолжат идти вместе, они будут воспитывать детей вместе, они будут содержать дом вместе, они будут идти по этой дороге вместе. Мужчина может дать такую уверенность своей женщине. И в то же время, проговаривая эти вещи, сам мужчина, он как бы исповедует это для самого себя. Он исповедует в своем сердце, что он никогда не бросит свою женщину. Он будет всегда с ней. И это в духовном мире работает. Об этом говорят Писания. Вообще, вот этот образ вечности, вечных отношений придумал Бог.
Бог говорит, что мой завет с Израилем, он вечный. И что бы ни происходило, я его никогда не нарушу. Даже если вы нарушите, я всегда все равно буду в завете. И когда Бог говорит об отношениях мужчины и женщины, Он говорит, что Бог сочетал, то человек не разлучает. То есть завет, заключенный между мужем и женой, с участием Бога, он нерушим, он неразделим. И мы должны все время транслировать и напоминать друг другу, что я всегда буду с тобой, что бы ни случилось, я никогда тебя не брошу, что между нами никогда не должно быть слова «развод», «давай разойдемся», вот если тебе плохо, уходи, найди себе другую. Вот этих вещей вообще не должно звучать в нормальных, здоровых отношениях, потому что это звучит как угроза. Когда мы ставим себе, положим руку на свои уста и говорим, что мы никогда не будем произносить такие фразы, мы создаем такое безопасное пространство друг для друга, где мы понимаем, что бы ни случилось, пусть хоть война, пусть голод, какие угодно потрясения, как говорится, мой дом, моя крепость, это навсегда. Таким образом, когда мы говорим и исповедуем друг другу и себе эти вещи, эти слова безопасности, мы как Марина уже сказала, что «мой дом, моя крепость», мы такими словами, исповеданием этим, мы строим очень толстые стены вокруг нашей семьи, чтобы такое бомбоубежище, чтобы ничего извне, то, что хочет разрушить наши отношения, не проникло в нашу крепость, в наш дом. И чем больше и чаще мы даем понять, что мы вместе и навсегда, эти стены, они только укрепляются, и укрепляются, и укрепляются. А следующий пункт, как создавать безопасную психологическую атмосферу дома, это давать друг другу понять, что мы совсем справимся. Что никакие внешние обстоятельства, какими бы они ни были, любые стрессовые ситуации, что мы будем проходить их вместе. Чтобы у одного из членов семьи не было такого ощущения, что муж со мной до тех пор пока. Чтобы не было этой условности. Я с тобой до тех пор, пока что-то нас не разлучит. Бог дает нам такой образ, что у нас должна быть такая глубина отношений с Богом, что нас ничто не может разлучить. Только смерть. Только смерть разлучит нас. Мне нравится это выражение, потому что в жизни будет много обстоятельств, которые будут идти против брака. По сути дела, наверное, в мире нет обстоятельств и каких-то путей, которые ведут нас к сближению. Это как магниты, которые сходятся, только наоборот. Это как магнит. У магнита есть два полюса. Есть отрицательный, есть положительный полюс. Если положительный к положительному, и это всегда на сближение. Но если повернуть магнит другой стороной, он будет отталкивать другой магнит. И сам будет отталкиваться и отталкивать другую часть. Да, и поэтому все, что происходит в этом мире, оно в принципе не на созидание отношений. Нас постоянно что-то будет оттаскивать друг от друга. Но для того, чтобы давать друг другу ощущение того, что мы будем вместе, мы должны исповедовать такие вещи. Мы должны говорить друг другу: «Я с тобой». Мы все преодолеем. Все, что происходит в мире, оно не важно. Все, что происходит даже внутри нашей семьи, оно не важно. Главное, что мы рядом друг с другом. И нет никакой причины, почему мы не должны быть вместе. И следующий пункт – это удовлетворение потребностей друг друга. Это значит, что мы должны удовлетворять потребности друг друга. Быть источником. Но для того, чтобы удовлетворять потребности друг друга, мы должны знать потребности друг друга. А для того, чтобы узнать потребности друг друга, мы должны больше и больше общаться друг с другом и узнавать разные мелочи друг о друге. Это очень важно для сближения и для укрепления отношений. На самом деле все конфликты, которые происходят в наших браках, в наших отношениях, они возникают не на пустом месте, они возникают на почве наших уязвленных потребностей, когда мы не получаем то, что хотим, либо получаем, но не так, как нам надо. И если длительное время муж и жена игнорируют потребности друг друга, то мы будем чувствовать себя в такой прострации. Я здесь не нужен, меня здесь не любят, мне здесь некомфортно, мне страшно. Я хочу, чтобы мне было хорошо, но в этом месте я не могу это получить, я не могу это сделать. И поэтому все манипуляции деньгами, интимными отношениями, общением, поддержанием вообще здорового климата в семье, когда мы игнорируем удовлетворение потребностей друг друга, наш брак в огромной проблеме. И развод – это просто дело времени. И следующий пункт – это регулирование негативных эмоций. Что это значит? То есть, если говорить какими-то примерами, например, муж получил на работе нехороший день, негативные эмоции, поругался с начальником, я не знаю, получил какую-то критику, не смог устоять, разозлился, вышел из себя, и он несет
эти эмоции домой. Приходит домой без настроения, как называется, хавайся в бульбу. Дети, прячьтесь, жена, молчи. Таких отношений не должно быть. Так как мы уже говорили раньше, наш дом, наша крепость – это убежище, это безопасная крепость, куда мы не приносим негатив. И негативные эмоции, они должны оставаться вне нашей крепости. Либо мы должны научиться правильно их выражать, без гнева, без зла, не кричать. И вообще огромная часть проблем нашей семейной жизни, она не лежит где-то глубоко в каких-то серьезных проблемах, на каких-то глубинах. Иногда достаточно просто научиться правильно себя вести друг с другом, сдерживать свои эмоции, быть сдержанным, контролировать себя, контролировать то, что заходит в наше сердце, то, что выходит через наши уста. Иногда одного этого бывает достаточно, чтобы решить большинство проблем в наших семьях, когда мы бережно относимся друг к другу, когда мы контролируем свои уста, свои эмоции. И даже если мы что-то негативное переносим в дом, мы все люди, то мы понимаем, что перед нами сейчас люди, которых любит Бог. Это моя жена, моя подруга, это мой муж, это священник в доме, это мои дети, это награда моя от Господа. И когда мы понимаем, что каждый из нас перед Богом – это большая ценность, и Бог порвет за каждого своего любимого дитя свое, Он будет всегда стоять на защите их. И когда мы будем обижать их, когда мы будем угрожать их безопасности, мы будем судимы Богом за это. И мы должны помнить, что в нашем доме нет врагов. Мы здесь друг для друга. Мы одна семья. Очень часто люди забывают эту банальную истину. И суммируя все, что мы сказали, апостол Павел, он говорит о том, что он хоть и не был женатым человеком, но отношения между мужем и женой – это обычные отношения между двумя людьми. Это своего рода группа, где каждый относится друг к другу определенным способом. И апостол Павел много говорит о том, что бы вы там ни изобретали, все сводится к одному – к любви, к уважению и к служению друг другу. И если мы будем стоять на этих принципах, если мы будем служить друг другу, бережно относиться друг к другу и быть друг для друга этим безопасным местом, то мы сможем прожить до конца своих дней в браке. А если мы нарушаем эту инструкцию по безопасности, то нам будет очень и очень сложно. И на этом мы прощаемся с вами. До встречи завтра. До завтра.